Костерев Иван Павлович, 1898 года рождения, беспартийный. Сержант, командир отдельного заградительного батальона 291-й стрелковой дивизии. Участник войны с 1941 года. Имеет ранение и контузию. Представлен к награде «Медаль за отвагу». Сержант товарищ Костерев, храбрый волевой командир, обладающий решительностью и смелостью. При наступлении на Белоостров, действуя своим отделением с левого фланга, быстрее других занял указанный рубеж. Свою храбрость командир показывал личным примером, находясь всегда впереди. Метким выстрелом товарищ Костерев убил первый номер пулеметного расчета, вынудив второго бежать. Позже, при наступлении, Костеревым был уничтожен еще один финн, находящийся в засаде. Перед дальнейшим продвижением вперед Костерев был выслан в разведку. С этой боевой задачей Костерев справился отлично, дав точные сведения о противнике.